Хорошо? Ну да. Здравия, люди добрые. Продолжение видео, которое было снято 1,5 года назад, в ноябре месяце. Вторая часть марлезонского балета. С таким вот у нас насосиком Оазис. Вот. Были в комментарии написано о том, что спрашивают люди о том, что как он работает, если у него направление вращения в другую сторону. Ну, работает. 1,5 года отработал и начал шуметь. Шум такой, как будто бы что-то мешается у него, как будто засор какой-то, вот, что цепляет. Ну вот мы его разобрали, сняли. Вот, то, что я говорил, вот здесь вот как окрасированы эти отверстия, вот побольше, чем для крепления его туда, потому что для стандарта не подходили. И как разборка происходила. Здесь просто вот такие две капсулы. Первая вынимается, здесь вот есть такие шлицы, пазы. Вот если видно, может быть, такие да, вот видно. Есть. Да. Их там 3 штучки. Ее просто плоской отверточкой аккуратненько по кругу поднимаете. Вынимается вот эта часть. И ну, основная вот это, то, что интерес представляет, это вот вторая. Она тоже вот вплотную просто на селитрение стоит там. И чтобы ее достать, вот обычным просто канцелярским ножом аккуратненько и по кругу, с такими большими щелчками тюрик открываете. Вот, когда разобрали, поняли, что все чистенько, вот, там грязи не так много было, но вот есть такие потертости. Видно, что есть биение, и вот раз потертость такая большая, вот и вторая. Вот в металлической крышке подшипник у тебя встроенный, вот он, да, получается... Здесь получается 2 подшипника, вот один, значит, вот здесь в металлической крышечке, вот он имеет люфт, сейчас уже люфтик такой есть, и вторая вот здесь вот тоже втулочка, она вот уже вот в этой части крепится, соответственно, мне тоже, кстати, люфтик есть. И из-за этого сам якорь, получается, бьет и цепляется за гильзу. Вот. Ну что, почистили, еще раз вставили, проверили, ну, пока работает. Так сказать, из-за того, что, ну, так сказать, сами все это делаем, ну, соответственно, это все быстро происходит, но пускай еще поработает. Если уж совсем уже накроется, сломается, там, значит, уже станет колом, тогда уже пойдем и купим новый. Вот. Ну, по крайней мере, тут написано гарантия 2 года. Отработал 1,5. Может быть, в какой-то другой... Не в той сфере, как бы, может, его использовали из-за этого, там, что... Ну, вот... Пока так. Так что пока внедрим его обратно. И пускай еще поработает какое-то время. Если сломается, значит, сниму еще одно видео, загружу, как это будет. Была произведена замена его. Вот. Что еще? Ну и пока все. На сегодня. Все, всем пока. Всем здравия.